Друзья, всем привет! Меня зовут Артем, и вы на канале Community. Все о печах, каминах и парных. Сегодня мы находимся в загородном доме вблизи города Санкт-Петербург. В этой просторной, светлой гостиной-столовой установлен дизайнерский камин от компании Astov с модификацией топки P4S 800 серии. За довольно небольшой промежуток времени такой вид каминов уже смог завоевать признание и всеобщую любовь у дизайнеров и архитекторов. 4 стеклянных фасада, разделенные рамой из металла, образуют конструкцию этой современной модели. Наилучшим местом установки такого камина является центр зала. Это позволит наслаждаться огнем со всех сторон на 360 градусов. Любому отопительному прибору, работающему на дровах, необходим дымоход, и этот камин не исключение. В данном проекте мы использовали модульный дымоход Magma из нержавеющей стали AESI 304 толщиной 0,8 мм. В качестве термоизоляции внутри дымохода сэндвич используется калиновая вата. При этом температура наружного кожуха в максимальных показателях достигает не более 95 градусов. Гарантия на дымоход Magma составляет 15 лет, а наличие пожарного сертификата позволяет вам застраховать свой дом. На крыше дымоход Magma декорирован квадратным коробом, чтобы быть в стилистике всего коттеджного поселка. При этом он выполняет не только декоративную функцию, но и защищает от осадков и от птиц, которые могут видеть гнезда внутри дымохода. В этом камине применены интересные инновационные решения, такие как уплотнительный шнур на самой дверце. Он всегда остается эластичным, что позволяет обеспечить хорошую газоплотность топки и избежать неконтролируемого подсоса воздуха. В этом камине есть несколько регулировок подачи кислорода внутрь в камеру сгорания. Тем самым вы можете регулировать само горение и высоту пламени. Первый из них – это нижняя часть. Мы перекрываем подачу воздуха на вход, тем самым уменьшая подачу кислорода под дрова. Вторая регулировка – это подача воздуха сверху. И камин переходит в режим длительного горения. Такой режим горения лучше использовать только тогда, когда топка разогрета. Иначе на холодную это может привести к засаживанию дымохода и возгоранию криозота. Часы сзади меня не дадут соврать. Прошел ровно час, как мы растопили камин. И сейчас мы снимем показания температуры темперометром. Что же получилось на выходе? Температура кожуха конвектора 33 градуса. И в самой нагруженной части она составила всего 50 градусов. Температура на ручке составляет всего 38-40 градусов. Полное описание этого проекта вы можете найти по ссылке ниже. Если у вас есть вопросы, вы можете оставить их в комментариях, либо другим удобным способом. Позвонить другу, это мне, написать в WhatsApp, Telegram или на e-mail. Мы с радостью ответим на ваши вопросы, посчитаем проекты, составим визуализации и составим смету. И все это абсолютно бесплатно и в кратчайшие сроки. Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки. С вами был Артем. Увидимся в обзорах на следующих видео.